Всем привет, с вами Диспоком И как вы видите, это видео Як Как ты видишь, я сейчас играю в КСГО Мобайл Ну, в принципе, ничего тут такого Ребята, скоро будет прямая трансляция Я вам кажу прямая трансляция И не кажіть, что это какие-то фейки, что типа, там другое такое Типа это фейк, такого не может быть Я вам потім покажу е, повноценний скрін. А зараз, е, дивіться, пряма трансляція повинна бути, е, ну Якщо ви хочете пряму трансляцію, треба зачекати один день. Або два. Тому що в мене є актив тільки у вихідних, тільки він там, великий актив. А так, у мене на обичних днях немає активу. І Если что, ребятки, прямые трансляции могут быть там, ну, может потом быть у меня галочка, ребятки, я не знаю. Ты же не знали. Ну, по-моему, не может быть. Общем, стримы будут, конечно, ребятки, но не так часто. Потому что стримы, когда ты их будешь робить, Будут свои отдельные проблемы. Всегда что-то не будет, что-то будет. И отдельная проблема. Вот, получается, стрим будет, ну, дай субботу. Ну, я точно не знаю. Потому что любят на ну, любят просто нафига. полюбиться просто опозорить нас із-за того, що просто каже 24 години а пройде набагато більше. І як ви бачите я хоч одну одну гру ну, за одну годину, звісно, і, і в мене досі буде Э, типа там э, вот эти он это тот самый звук э, скриншот я вам обещал и не ребята не говорите что я типа бот э, я не могу сделать килл просто ну у меня сейчас темп расслабленный потому что и так да, у ну, меня тут много идей было и там секретка от тот самый скриншот, ребятка, это не фейк, это ничего. Ось, я даже в YouTube могу зайти, вот захожу в YouTube, YouTube, <respuesta> <fruitcake> вот заходим, а... ой, я чуть-чуть спалился, конечно. А, ось, прямая трансляция. Ось, 24 години. Докладнейшая. Э -э я, конечно, не буду позориться, но я уже просто рублю, что мне не потребно. Ну, короче, все получится. Всем пока.